Команды, участницы соревнований на лучшее звено ГДЗС среди подразделений Николаевского гарнизона построены. Командующий парадом подполковник Оля. Соревнования мы с 2008 года, но, к сожалению, на протяжении этих четырех лет у нас Это, не дежурили. Это имея доступ к этой спортивной базе, так и не смог выпить их. Надеюсь, что данные соревнования сегодняшнего года... Субтитры сделал DimaTorzok Нэр ёо кабат. Металл хөртөн. Хэцхан нь зүгтэн.

何が起こるんやが起こるんやろ何が начальник отдела оперативного реагирования подполковник Каратай. Сегодня нами проводились соревнования на лучшее отделение газонасыщенной службы среди подразделений МЧС Украины в Николаевской области. Данный вид соревнований является заключительным этапом проверки уровня боеготовности подразделений Николаевской области. По результатам данных соревнований первое место заняло подразделение Южноукраинской атомной электростанции – подразделение по охране города Южноукраинска и отделение аварийно-спасательного отряда спасательной службы. В данных этапах проводилась проверка боеготовности и показателей качества реагирования при тушении пожаров в задымной зоне, проведение спасательных работ по поиску пострадавших в случае возникновения пожара и проведение их спасательных работ с высоты. В целом подразделения показали достаточный уровень профессиональной подготовки и готовность прийти на помощь жителям Николаевской области.